Та глядачі у прямій мові на обласному державному телеканалі. Сьогодні говоримо про економію газу, про досягнення Сумщини у сфері енергозбереження. Про те, чим і як держава допоможе тим людям, що захотіли перейти з газового опалення на альтернативне опалення своїх помешкань. Сьогодні в нашій студії досвідчені економісти управління, що добре знає роль і ціну газу в нашому житті. Радник голови Сумської облдержадміністрації Марк Берфман. Марк Абрамович, добрий вечір. Добрий вечір. вітаю вас. Ну, власне, питання газу це питання геополітичне. Всі роки незалежності Україна. Перебувала от в такому стані російсько-українських газових воєн. Ми просили знижку, Москва давала. Ми якісь поступки там. Робили да діяли схеми, ну тобто всі знали про те, що от таке щось непросте питання. Але при цьому не було помітно, щоб Україна якось працювала над тим, щоб зменшити свою енергозалежність і в цьому році. Вперше власне підписана угода з Норвегією про постачання норвезького газу, є реверс з Європи. І от з огляду на все це, власне, з метою економії, нарешті, в цьому році кабінет міністрів прийняв рішення скоротити споживання газу на 30% І за жовтень ми вже його скоротили на 20%. 21,6% по сумщині я имею на увазе. Вот, власне, давайте с загального начнем. Насколько правильной была газовая политика державы? Насколько сейчас правильные кроки здійснюють для того, чтобы хоть трошки якось то из газової газовой российской иголки? Я думаю, что э, иголка газовая, она одинаково болезненная как российская, так и нероссийская. Потому что по прогнозам очень авторитетных международных консалтинговых и организаций, и академических организаций, которые занимаются футурологией, будем говорить, она очень неутешительна. Запасы ископаемых энергоносителей всех видов, но в первую очередь нефти и газа, конечны. Разные цифры называют, но Рыночная экономика – это э, соответствие спроса и предложения. Поэтому спрос не уменьшается в мире на газ. Э, запасы иссякают. Да, существует целый ряд новых технологий, в том числе сланцевого газа и так далее, но даже с учетом вот этих всех новаций Прогнозирует цену газа к 2032 году 1200 долларов за 1000 кубов. Угу. То есть, когда в XIX веке Менделеев сказал, что топить природным газом это все равно, что топить ассигнациями, то это выражение в принципе находит через свое два века на, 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 находит свое подтверждение. Поэтому политика замещения газа иными видами топлива, иными видами топлива, она безусловно оправдана, и то, что сейчас ей уделяется большое внимание, это отрадно, хотя бы на бумагах. В подтверждение этого я могу сказать, что именно сегодня на заседании Кабинета министров будет рассматриваться вопрос программы по замещению природного газа в Украине. До этого комплексной программы замещения газа у нас не было. Я хочу еще одну вещь сказать, что, собственно говоря, когда говорят об энергосбережении и замещении газа, то это достаточно разные понятия. Но вот если отапливается дом газом, нужно определенное количество калорий, чтобы в квартире было 18 градусов. Дальше мы начнем, допустим, топить дровами. Количество энергии для того, чтобы было 18 градусов, надо оставить тоже. То есть энергия не сберегается. Это не сбережение энергии. Это даже не увеличение энергоэффективности. Это э, удешевление. То есть какими-то натяжкой можно сказать об экономической энергоэффективности. То есть если говорить о по вопросам энергосбережения и об экономии газа через инструменты именно энергосбережения это очень очень существенная э, деталь уточнения то резервы э, в разных э, переделах этой э, общей системы совершенно разные допустим, Потенциал увеличения энергоэффективности в генерации при нынешнем вот конкретном положении, по обследованию Академии наук составляют и институту газа, составляют где-то всего 4%. То есть те, кто генерирует энергию, вот если они добедут до европейских и мировых, эти, то это будет 4%. На транспортировке тепла резерв составляет 14%. Если, так сказать, привести эти цифры к сумским цифрам, то у нас вот эти потери на этих двух передачах, сверхнормативные, будем говорить, явно видные, у нас они составляют по Сумской области 20%, то есть цифра близкая 4 плюс 4, 18, 20. В сумах они, к сожалению, хуже составляют, они 24%. Но если довести наших потребителей наших до европейских кондиций, ну не самых рекордных, а средних, то тут запас 41%. А как же нас довести до европейских кондиций? Вот, довести до европейских кондиций это довольно сложное и очень, так сказать, денежно затратное на разных этапах. Ну и в часовом видриском, вот. а может, також несправедливо. Да. Не Тут одного есть дня. разные, совершенно разные мероприятия, и мне попался такой типа пресс-релиза, который должен был выйти, и, может быть, он и вышел, но я уже это, в, по итогам встречи вице-премьера Гройсмана с э, делегацией э, американцев, которые за, занимаются проблемой энергосбережения в разных странах, в том числе и Украина, то э, выделены... Три направления, по которым надо сберегать газ у потребителей. И вот как они называются по-украински, так как в оригинале. Обликовое споживание. Это первый этап, с чего надо начинать. Это четко знать, сколько газу мы споживаем. Да. Понимаете, есть совершенно четкая истина. Исправить можно только то, что можно измерить, если говорят много, мало, mm -hmm. то каждый человек и каждая, так сказать, организация э, у них совершенно разные представления о том, что такое много, а что такое мало. То есть прежде всего стопроцентный учет. У нас в этом вопросе огромные резервы. Если э, говорить, э, что у нас даже те счетчики, которые установлены, они вовремя не поверяются. Люди считают счетчиками, счетчики источником всех своих бед и стараются перейти на квадратные метры по-любому, хотя счетчик – это как термометр во время болезни. Обвинять термометр в том, что у меня воспаление легких, наверное, до этого никому, не, это никому в голову не приходит. Показывает температура 40, значит я более. Значит, если счетчик показывает, что в здании расходуется очень много энергии, значит, нужно с этим зданием что-то делать, а не делать что-то со счетчиком. Поэтому это первый этап. Второе ⁇ это регулированное споживание. Что такое регулированное поживания? Это стопроцентная установка в зданиях и сооружениях регуляторов погодных регуляторов, угу. то есть которые Желко крутили, да, Нет, холодно добавили, никого не прикручивают и не добавляются. Вот смотрите, физика явления теплоснабжения: приходит вода с высокой температурой в здание. И уходит с более низкой температурной. Вот эта разница температур, она и есть тепло, оставленное в здании. Это, по-моему, совершенно очевидно. И существуют так называемые температурные графики. Зависит от температуры окружающего воздуха, что должно быть на подаче и что должно быть на обратке. Вот, если мы поставили э, терморегулятор, то он анализирует такие вещи. Ага. Пришло, пришло вода с такой-то температурой. Вот, допустим, 70 градусов. На выходе, или 90 градусов. На выходе должно быть, допустим, 60. Остальное, вот эти 30 градусов вода потеряла, и это является полученным теплом. А теперь следующий вопрос. А если вода выходит с температурой 80 градусов, значит тепла, оно отдало меньше. Что в этих условиях нужно делать? Мы в этих условиях продолжаем топить, как топили. А если у нас стоит терморегулятор, он берет и отсекает подачу, и вот эту воду гоняет по системе э, до тех пор, пока система не стала, допустим, там на обратке те же 60 градусов. После этого включается и очередная порция. Тепла поступает в здание. Я э, должен сказать, должен сказать, что сейчас роль терморегуляторов, как правило, выполняют общественно активные граждане. И делают это, как говорится, в костоломном режиме, то есть крутят задвижки, нападают. что я сказала, прикрутил. Да. Добавил. Причем этим занимаются, этим занимаются. Не профессионалы. Ну, люди, которые твердо уверены, что они приносят пользу. Но есть такая достаточно серьезная предостережение против этого. В результате разрегулирования системы, вот при этих условиях, можно добиться такого эффекта, когда одни будут спать с открытой форточкой, а другие будут спать под тремя одеялами. То есть разрегулировать систему. Делать ручную регулировку это абсолютно нельзя. Но регуляторы дают возможность и ту, которую можно широко использовать, допустим, в бюджетной сфере. Вот смотрите, они программируются. Сегодня в школе занимаются люди. Там 20 или 22 градуса. Или в детском саду. В детском саду в 5 часов все оделись и ушли. В это время терморегулятор начинает работать Может, в режиме 10 градусов, для того, чтобы цветы не померзли, грубо говоря. Угу. И работает так до 6 утра. При этом вдвое сокращается расход вот, в бюджетной сфере. Конечно, в школах такие же вещи можно делать. Даже для жилых домов жильцы по своему усмотрению имеют возможность ночью, допустим, делать ну, пониженную температуру. Это не приводит к разрегулированию системы. Это делается в автоматическом режиме, и это в серьезный уже это. Да. Так вот, если говорить о масштабах Украины, о масштабах Украины, то в программе, которая сейчас готовится на эту часть, вот энерго повышение энергоэффективности, на эту часть нужно потратить 4,35 миллиарда денег. 4,35 сотых. Никаких это в немало. течение. Почему? У нас есть? они есть, безусловно, нужны про просто продуманные схемы финансирования. И это не, не задача такая mm -hmm. серьезная, которую решать ее, но на первом этапе вот это даст по расчетам специалистов сокращение расхода тепла, следовательно, и того газа, который мы, так сказать, любим потреблять, на 25%. Цифры совершенно несопоставимы. Это экономия, как говорится, которая валяется, грубо говоря, у нас под ногами. Ну, а що що з цього прес-релізу, про який ви говорили, що ще може важливо е, знати нашим людям? Е, ну, нашим... і, власне, ваша думка, спочатку літа було припинено російське газопостачання, чи е, все зробив уряд для того, щоб якось підготуватись до зими, і зараз от не було таких авральних, якихось переляканих е, ситуацій, що буде холодно і так далі? Я должен сказати, що з учетом підписаних послідніх протоколов, е, я думаю, Мое личное мнение, что ценой очень больших экономических потерь, потому что газ мы получаем по очень серьезной цене. Ну, был... речи, больше, чем средняя по Европе. 378, а в средней в Европе 304. То есть не совсем Вы знаете, в Европе столько разных цен на газ что говорить о том, что нам выгодно, что нам не выгодно, газ из Норвегии и газ из России, в общем и целом попробуйте его из Норвегии дотащить до да, Украины и по тем расценкам, по, за транспортировку, которая есть в Европе. То есть, короче говоря, если говорить о том, что газа вообще не будет, что было совершенно реальным, реальным угрозой, то теперь я думаю, что эта угроза миновала. Газ будет, но это с условиями предоплаты. Это все-таки по 375 долларов. Это очень серьезная цена. При этом еще нам рассказывают о том, что на 100 долларов нам чуть ли не амнистировали. И там еще вот сегодня уже первые полтора миллиарда долларов угу. пошло. И все это будет делаться за счет кредитов, которые будут брать и которые отдавать, так сказать, нашим потомкам. Придется они нам вспоминать наши газолюбия, будут с большим скепсисом. Поэтому вот это, вот это первый этап, который надо сделать. И это настойчиво необходимо, настойчиво необходимо. Там есть еще нюансы, если делать индивидуальные теплопункты в каждом э, Дом. доме, то тогда приготовление горячей воды будет из того же, из той же воды, которая подается для тепла. Там просто будет стоять допол дополнительная э, аппаратура, которая будет готовить горячую воду, сократится протяженность сетей сократятся потери. И самое главное, те люди, которые встают рано на работу, знают, что если мы открываем холодную горячую воду, то стекает масса воды, пока она действительно становится горячей. Если она будет готовиться непосредственно в доме, то это большущая экономия. То есть, в принципе, в принципе, это совершенно реальная работа, которой надо реально заниматься, а не только планировать и сделать ее совершенно реально, но существует и второй этап того, что надо делать, и это безусловно нужно будет делать его, Вы знаете, утепление жил жилого фонда. Утіпління ну, ми вже багато років фонду. говоримо про те, що тепло надзвичайно швидко виходить через наші, ну не зовсім правильно спроектовані для наших е, кліматичних зон будинки. Тобто виходить тепло реально через стіни, через вікна, через під'їзди і знаєте, так далі. орієнтувалися, када проектували наші здання, про не столько на ошибались с наружной и внутренней температурой, нет сколько прекрасно. Тогда был дешевый газ. Сколько с искажением э, закона стоимости, то есть газ давали не по той цене, которая стоит с учетом разведки и добычи на будущий период, а с той, которая вот сложилась сегодня пробурили, выкачали, вот посчитали и ну, когда-то 50 долларов считалась очень большая цена за газ. Поэтому вот делали сравнительную э, стоимость: то ли сделать стену в два кирпича это будет стоить столько-то то ли увеличить э, расход теплоносителя и держать вот в этом картонном домике, держать нужную температуру. Оказывалось, что Капитальные затраты это дорого, а вот текущие затраты это дешево. То есть всегда надо не путать цену и стоимость. Цену можна обманути, стоїмо обмануть. обмануть Марк ну зараз от люди масово просто утеплюють свої будинки, але все-таки ну, не настільки масово, щоб повністю закрити да, всі оці наші втрати саме через ці стіни. Чи буде така державна програма, яка могла б якось вирішити це питання? Ви знаєте, скільки стоїть дані, я їх буквально Нет, на знаю. Получил. Один триллион гривен. Ну нереально. С бюджета Один нереально, триллион так. гривен. Так вот в государственной программе будет э, этот период растянут на 15 лет. Вот я вам назову цифру более близкую к, к нашей действительности. Для того чтобы утеплить, у нас 87 процентов всего в области 28 миллионов квадратных метров жилья, и 87 процентов этого жилья не соответствует современным требованиям по теплозащите. Если взять, если взять ну, исходя из общегосударственных цифр, их э, интерполировать в область, то нам надо всего-навсего где-то порядка 22 миллиарда гривен для того, чтобы привести в порядок наше жилье с точки зрения теплозащиты. Вот нормальная теплозащита стоит где-то в среднем от 600 до 700. Есть гораздо более дорогие, Гривень на квадратний метр площі Марко Іванович, ну і ще у вересні з'явилася інформація про те, що держава компенсуватиме громадянам частину вартості електрокотлів. 50 мільйонів гривень уряд виділив на відшкодування кредитів на закупівлю таких електротеплогенеруючих установок. Хто може скористатися цією програмою? Чи є вже якісь розрахунки про те, як можна от ввійти в цю програму, отримати ці гроші? Ну очевидно, це буде для приватного сектора, скоріше за все, так. Ну, у нас вообще-то, говоря, все жилье это давно приватный сектор. Давайте скажем так. У нас государство индивидуальные нас, будинки. На увазе. Индивидуальные будинки. Значит, uh -huh. наверное, вы говорите об электрокотлах. А речь в последнем вот uh -huh. идет о твердотопливных котлах. Uh -huh. Речь идет о твердотопливных котлах. И сегодня уже вот я узнавал мы очень интенсивно начали выдавать кредиты сумская областная контора и местные конторы Сбербанка отдавать давать кредиты на приобретение твердотопливных котлов угу. значит условия это перспектива да это в принципе европейская практика это пожалуй если как говорится она пойдет то это в общем-то начало грамотного разговора государство с гражданами. В чем она заключается? Человек берет кредит на три года, и банк выдает ему кредит по 25%. Но 20% из этого кредита компенсирует государство. То есть мы получили совершенно европейское кредитование. Я хочу сразу сказать, что в связи с тем, что у нас вот эта разная цена на газ, то достаточно сложно определить экономический эффект для всех. Но я такую попытку сделал. За И... две хвилины успех расповести. А? За две хвилины успех нам До конца эфира не успею. Могу сказать. Что если топить так до 2500 газа брать, а остальной э, менять на дрова, то э, котел получится бесплатно. То есть человек не увеличит. И через три года, особенно учитывая, что через три года газ увеличится еще вдвое, mm -hmm. то это великолепное, совершенно великолепное вложение денег. И государству надо очень даже этим за это быть благодарным. Но если говорить вот сегодня, сегодня на заседании Уряда будет принято такое решение. Вот если предприниматель или на каком-то предприятии заменил такое-то количество газа на твердое топливо, то он будет получать компенсацию в размере половины стоимости сэкономленного газа. Ух ты! Это, в принципе, э, ну, на мой взгляд, слишком раз, размашистый жест, особенно с учетом того, что. Расход газа зависит не только от желания людей, от Господа Бога, температуры отопительного периода. И могут быть совершенно разные вещи. Но то, что государство начинает не просто декларировать, оно а ну все построились и на 30% сэкономьте газ, mm -hmm. а начинает конкретно помогать людям. Я думаю, что если это будет делаться, и если, ну, это вложение денег в будущее страны. Спасибі, Марко Абрамович. На жаль, вже немає часу, але думаю, що ми говоритимемо на цю тему не один раз. Я нагадую, Марко Абрамович Берфман. Сьогодні ми говорили з ним в нашій студії про економію газу і про перспективи, ну скажімо, нових традицій енергозбереження і енергоспоживання. На все добре, залишайтесь з за обласним.